Прошу сильно мне не завидовать, но сегодня я набрала первую 100 подписчиков на YouTube. Я не расскажу вам о том, как быстро добиться умопомрачительных результатов, потому что лично к этому результату я шла несколько месяцев. Но эта 100 очень для меня важна, и я надеюсь, что люди продолжат дальше подписываться на мой контент. И там, и тут, и здесь, и везде, где вы смотрите это видео. Я его выложу, конечно же, везде. Вот, ну, короче, история такая. Сколько раз я хотела выгореть, вы, наверное, даже не представляете, но... Ой. Но это действительно важно для меня, потому что мне нравится мой контент, мне нравятся мои блоги, и я очень рада, что я не останавливаюсь и продолжаю это делать, поэтому задавайте вместе со мной, и тоже можете загадывать свои желания. Ну, погнали! Е-е-е!